Всем привет, дорогие друзья! Многие автомобилисты с приходом теплой и дождливой погоды сталкиваются с такой не очень приятной проблемой, когда при выходе из автомобиля или при посадке в автомобиль сталкиваются с такой проблемой, когда невыносимо скрипят двери, как раз в тот момент, когда мы их с вами пытаемся открыть. Ну а происходит это, как вы уже догадались, по той причине, что у нас в атмосфере повышается влага. Влага повышается не только в атмосфере, но и в местах, которые требуют смазки. Так же, как многие автомобилисты обратили внимание, именно в эти места вместе с водой и сыростью, с влагой, попадает очень большое количество пыли. Именно поэтому эти места довольно часто страдают. Например, влага в эти места может попадать, когда мы выходим из автомобиля, но в это время идет на улице дождь. Как многие автомобилисты уже знают, именно эти места подвергаются очень большому напылению грязи или пыли через эти вот места. Как мы все знаем, во многих автомобилях, даже я сказал бы у всех автомобилях, вот здесь нету никакого уплотнителя. Именно поэтому это место очень сильно страдает. И как уже многие догадались, сегодня в этом видео я хочу показать, как легко и просто, а главное без затрат, избавиться от скрипа дверей автомобиля. Но перед тем, как я расскажу, как избавиться от неприятного скрипа, я хотел бы рассказать и показать вам, чем не стоит смазывать вот эти вот места дверей автомобиля. Многие автомобилисты привыкли эти места смазывать нашей дорогой, любимой и всем известной ВД-40. Но этой смазкой именно эти места смазывать нельзя. И сейчас я расскажу почему. Ну и чтобы долго не рассказывать, почему эти места нельзя смазывать вот такой вот крутейшей и всем известной смазкой, я просто покажу, чтобы не рассказывать на пальцах. Смотрите, места, куда попадает очень сильно грязь и пыль, вот это вот место было смазано ВДшкой специально для того, чтобы вам показать. Смотрите, какое налипание идет, в 2 раза больше. При этом идет и пыль, и здесь есть какая-то часть ВДшки, и посмотрите, что происходит с частью автомобиля, которая была обработана ВД-40. ВДшку можно использовать в тех местах, которые находятся закрытые, скрытые от влаги и пыли. При этом, если использовать ВДшку в таких вот легкодоступных местах для пыли, вы видите, что происходит. Именно по этой причине, если использовать в этих вот местах ВД-40, здесь будет налипать пыль еще больше, еще сильнее. Именно поэтому будет сильнее выработка и будет увеличиваться скрип дверей. Точно так же многие специалисты рекомендуют использовать смазки наподобие солидола, наподобие негрола в этих вот местах. Также я не рекомендую использовать всякие вот такие вот смазки в этих местах. Точно такая же участь будет примерно, как я показал вам с ВД-40. Смотрите, будет налипать еще сильнее. Солидол и негрол желательно смазывать в тех местах, куда опять же не попадает пыль. То есть, например, мы смазываем подшипник, а подшипник закрывает сальник. Вот такое вот место нужно смазывать. Но ни в коем случае не такое место, куда у нас в свободном доступе попадает пыль и влага. Влага и дождь, например, будет всю эту смазку смывать. Ну а пыль будет садиться и прекрасно работать в трении с металлом, с чем будет увеличиваться износ. Ну и многие автомобилисты уже наверняка ждут, не дождутся, когда я скажу, чем же все-таки нужно смазывать. Потому что, так как я и сказал, это должно быть бюджетно и все своими руками. Вот эти вот места нужно смазывать вот обычным вот таким вот кусочком мыла, который стоит довольно достаточно дешево, он стоит практически копейки. И смотрите, когда оно сухое, но оно очень быстро высыхает, все мы знаем, к нему не прилипает никакая ни пыль, ни грязь. Вот смотрите, я его вот буквально вывалю в пыли, в грязи, и мы посмотрим на него. Вот смотрите, вот. Ничего, абсолютно ничего не прилипает. Вот какая-то вот деревяшка прилипла. А, не, это еще от того, когда мы мыли руки с вами. То есть чистое мыло. Вот этим вот и нужно смазывать. Не смазывать, а обрабатывать. Берем кусочек мыла и просто натираем те места. Вот видите, как оно ломается, крошится. И втираем в те места, где у нас есть выработка, где у нас есть ржавчина и где у нас проявляются какие-то скрипы. После того, когда мы с вами обработали вот таким вот способом дверь нужно несколько раз закрыть и открыть, чтобы вся стружка попала в места, где нам необходима была смазка. Друзья, и всем, кому понравился такой видеоролик, обязательно подписывайтесь на канал, ставьте лайк и пишите комментарий. Всем пока!